В основе выбора трендовых цветов на 2026 год лежит простая, но очень глубокая идея, что цвет– это не просто украшение, а это энергия, это такой некий импульс, сигнал. И каждый год он несет в себе определенную энергетику. Эта энергетика, она формирует именно наши общие задачи и настроение. 2026 год проходит под очень сильным влиянием всех принципов планеты Меркурий, управителя года. И это планета, которая отвечает за скорость, информацию, за общение, за технологии и, конечно же, за интеллект. Следовательно, все цвета, которые будут актуальны в этом году, это прямое отражение этих качеств. И они призваны не для того, чтобы нам глаз радовать, а именно для того, чтобы нам быстрее помогать думать, общаться, эффективнее взаимодействовать и с цифровым миром в том числе. То есть цвет– это как инструмент для создания нужной атмосферы. И цвет работает как именно передача именно вот этого правильного сообщения. Поэтому здесь очень важно это понимать. И практический смысл здесь в том, что использовать эту палитру нужно осознанно. И именно там, где требуется передать вот эту идею скорости, идею инноваций, идею ясности, идею интеллекта. И в брендинге как можно использовать, чтобы позиционировать компанию как современную и технологичную. Например, в дизайне интерфейсов воспринимать, чтобы люди воспринимали как удобно и вообще воспринималось, чтобы лучше. Если это касается оформления рабочего пространства, то здесь, конечно же, важно повысить концентрацию для сотрудников и создать вот ту самую среду для того, чтобы умственная работа стала продуктивной. Поэтому трендовые цвета 2026 года – это такой некий набор визуальных кодов, которые помогают человеку и бизнесу сонастроиться именно с духом времени. То есть быть быстрее, быть понятнее и быть эффективнее в эту эпоху информации. Если вы проведете аналогию, то увидите, что компания Pantone, которая у нас является законодателем именно в всех цветовых трендах, именно цвета Меркурия выложила в тренды 2026 года. Итак, давайте посмотрим, какой будет основная палитра этого года. Ну, конечно же, в топе будет серебристо-серый, такой стальной цвет. Почему? Потому что это цвет технологии, цвет нейтральности, цвет некой такой точности, цвет интеллекта. И он идеально отражает вот эту меркурианскую тему IT, гаджетов, искусственного интеллекта. И какие здесь возможные оттенки? Это серебро, стальной серый, мокрый асфальт, цвет такого жидкого хрома. Второй цвет – это лимонно-желтый и электрический лайм. Почему? Потому что это классический цвет Меркурия, который именно связан с активностью ума, связан с скоростью реакции, связан с любопытством, с оптимизмом. И это не теплый желтый, а именно такой резкий, электрический, стимулирующий цвет. Какие можно еще использовать оттенки? Это лимонный, цвет такси, неоновый лайм и такой яркий шафрановый. Следующий цвет, последний, который у нас тренд 2026 года, это бело-голубой или цвет ледяного кристалла. Почему? Потому что он символизирует ясность мысли, он символизирует чистоту информации, он символизирует все цифровые пространства и, в принципе, логику в том числе. То есть это цвет облачных технологий, безупречной коммуникации. Какие еще можно оттенки сюда приплюсовать? Это ледяной белый, небесно-голубой и вот такой цвет морозного утра. Какие акцентные дополняющие цвета в 2026 году можно еще использовать? Это оранжевый и фиолетовый. Оранжевый – это минерал Меркурия. Очень часто это церусит, очень часто он имеет такие оранжевые вкрапления. И этот цвет, он добавляет энергии, добавляет креативности. И он не позволяет палитре вот этой быть такой слишком холодной. А фиолетовый цвет, он связан именно с ментальной такой магией, интуицией, с таким глубоким анализом. И этот цвет, грубо говоря, проникновение в суть вещей. Теперь разберем с вами, где и как применять эту цветовую гамму. Эти цвета стоит использовать во всех сферах, которые связаны с коммуникацией, обучением, технологиями, со сферой обмена информацией в том числе. Если это касается брендинга и маркетинга, то здесь просто классно использовать в логотипах, в идентике, потому что это будет идеально для IT-компаний, для стартапов, для образовательных платформ, для маркетинговых агентств, для медиа, для издательств. Серо такой, серебристо-серый, бело-голубой, они будут вызывать доверие.
А если желтый сделать акцентом, то он будет привлекать внимание. Если это рекламные кампании, то здесь очень грамотно использовать эту палитру именно для баннеров, для презентаций, для контента именно того, который должен быть быстро усвояемый. И желтый, он может быть использоваться для заголовков, серый может быть для текстов, а голубой вот именно для фона. Очень хорошо использовать эти цвета именно для упаковки товаров, потому что они отлично подойдут для всех товаров, связанных с технологиями, с образованием, с книгами, с средствами связи. И вот эти вот переливы серебра на упаковке, они будут создавать такую некую атмосферу, ощущение инновационности. Если это относительно дизайна офисов, коворкингов, то для стен вы красите стены вот в светло-серый или бело-голубые тона. Это что? Первое, повысит концентрацию и создаст вот такую ощущение простора. Если акценты какие-то делать, то можно в интерьере делать желтые кресла, оранжевые пуфы, какие-то серебристые стеллажи. Фиолетовые можно добавлять в аксессуарах, в различных зонах, особенно где какие-то мозговые штурмы происходят или такая глубокая аналитическая работа ведется. Если в плане освещения, то очень хорошо будет холодный белый свет или такие светодиодные ленты сине-голубого оттенка, потому что они будут поддерживать рабочую атмосферу. Если это в сфере веб-дизайна или цифровых продуктов, то здесь, если это интерфейсы, то очень хорошо подойдут серебристо-серые, потому что это прям супер такой цвет для фона и для границ. А желтый, он очень хорошо встраивается для каких-то кнопок, призыва к действию, для иконок, для уведомлений. А голубой можно использовать для выделения каких-то активных элементов или ссылок. Если это относительно брендбука, особенно цифровых продуктов, то здесь такая палитра, она будет сразу позиционировать продукт как такой новый, современный, быстрый, интеллектуальный. Все, что касается моды и стиля, и мы здесь с этой сферы с вами не выпадаем, потому что в одежде будет очень гармоничное сочетание серых костюмов с желтыми галстуками или шарфами, серебряные такие серебристые аксессуары, это могут быть часы, различные украшения и такие бело-голубые рубашки. То есть в тренде будут геометрические принты и ткани с металлическим блеском. Если это касается макияжа, то здесь будет очень актуален серебристый смоки айс, стрелки такого электрического лайма и любые хромовые акценты именно в макияже. Если мы рассматриваем применение цветов в каких-то событиях, мероприятиях, оформление конференций, образовательных интенсивов, то здесь очень хорошо использовать эту палитру цветов в раздаточных материалах, на экранах презентации, потому что это будет сразу настраивать аудиторию на рабочий лад и давать то, что здесь дается интеллектуальная такая информация. Поэтому цвета 2026 года – это палитра именно цифровой эпохи. И для чего она нам нужна? Она нужна нам для того, чтобы ускорять мысль, очищать коммуникацию от лишнего, для того, чтобы создавать ту самую среду, в которой рождаются некие такие инновационные идеи, креатив. Поэтому используйте ее для того, чтобы ваш бренд, ваш продукт или ваша услуга или ваше пространство ассоциировалось именно со скоростью, с ясностью и с интеллектом. Если вам была интересна эта информация, ставьте лайк, поддерживайте канал и, конечно же, следите дальше, потому что здесь очень много интересного про астрологию и бизнес простым языком и с глубоким смыслом.